Приветствую! В прямом эфире «Большой космос» – программа о самых интересных людях и событиях отечественной космонавтики. Поехали! Ну что ж, начинаем со свежих новостей по проекту «Луна-25». Все самое интересное собрал Николай Вдовин. В НПО Лавочкино завершаются испытания аппарата «Луна-25», которому в этом году предстоит стартовать к естественному спутнику Земли. Для современной России это первый после 46-летнего перерыва самостоятельный космический проект по изучению Луны. В эфире «Радио Спутник» в авторской программе генерального директора госкорпорации «Роскосмос» Дмитрия Рогозина, гости в лице руководителя научно-технического совета Роскосмоса Юрия Коптева, директора Института космических исследований Российской академии наук Анатолия Петруковича и главного конструктора проекта «Луна-25» Павла Казмерчука обсудили детали предстоящей миссии. Мы прекрасно понимаем, насколько это важная и чрезвычайно сложная миссия. Потому что прошло, считайте, 46 лет, это значит 2 поколения сменилось. То есть практически уже не осталось тех наших разработчиков, ученых, которые реализовали советские лунные миссии. То есть, по сути дела, пришлось начинать с нуля. Я абсолютно убежден, что мы получим с вами в нашей ракетно-космической отрасли коллектив инженеров, конструкторов, у которых будет багаж того, что они уже сделали своими руками. Сами. А это значит, в этом есть вера наша в будущее отечественной космонавтики. В предыдущей, еще советской лунной программе все миссии осуществляли посадки в экваториальной области Луны. Там наиболее удобные места, так называемые моря, где в древности была разлита лунная лава. Относительно ровные протяженные участки поверхности. Сейчас же задача миссии усложняется. Большая часть таких вот месторождений льда находится вблизи Южного полюса Луны. Вот так вот случилось. Почему, пока мы не знаем. Северный полюс, хотя по условиям освещенности он примерно такой же, но вот с точки зрения наличия воды больше на Южном полюсе. Поэтому летим в приполюсную зону, в зону высоких широт, там, где мы видим и Землю одновременно, и Солнце. На борту Луны-25 размещено 9 научных приборов, созданных в России. С их помощью ученые планируют изучать лунный реголит, проводить многоспектральный анализ грунта и экзосферы Луны, летучей среды, которая находится непосредственно над поверхностью. Комплекс приборов также позволит в инфракрасном диапазоне и с помощью нейтронных детекторов обнаружить наличие воды в грунте и затем забрать его образцы на борт станции для дальнейшего анализа. Кольцевой приемник грунта, туда будет насыпаться грунт, он будет прокручиваться и внутрь прибора заходить. Там методом лазерной масс-спектрометрии, собственно, исследуется изотопный состав, определяется, какие элементы в грунте присутствуют. И эта информация по радиоканалу будет отправляться уже на Землю. В этой исторической миссии задействовано более 30 организаций и предприятий Роскосмоса. Окна для стартов Луны-25 с мая по октябрь. После завершения всех финальных испытаний в НПО Лавочкино аппарат отправят на космодром Восточный, откуда и будет осуществлен запуск. Перспективы привлечения в космическую отрасль и космическую науку талантливой молодежи обсудили на Общественном совете Роскосмоса. Слово Сергею Тюрину. Повышение престижа деятельности молодых ученых стало одной из ключевых тем обсуждения на заседании Общественного совета Роскосмоса. Задание новых перспектив высокопотенциальным специалистам является стратегической задачей для госкорпорации. Ракетно-космическая отрасль страны сталкивается с кадровыми рисками в условиях серьезного внешнего давления. Изучение опыта прошлого в истории освоения космоса может помочь вовлечению молодых ученых в долгосрочные проекты. Молодой специалист может обладать современными цифровыми навыками, но с другой
стороны, не до конца принимать ценности той школы инженерной, в которую он приходит. И это важнейшая задача, поскольку только обеспечив преемственность, можно обеспечить их эффективную работу. Это и передача тех ценностей, это передача истории, чтобы молодой человек, приходя, мог это ощущать, чувствовать ответственность, прежде всего, за тот труд, который он выполняет на предприятии, являясь выпускником наших опорных вузов. На заседании также заслушали доклад о создании общественной организации «Юные гагаринцы» директора филиала госкорпорации на космодроме «Восточный» Сергея Еремина и рассмотрели проект приказа в рамках осуществления государственного контроля за космической деятельностью. Специалисты космодрома «Восточный» успешно провели испытания вакуумной установки. Подробности узнаем прямо сейчас. На космодроме «Восточный» приступили к созданию первого технологического вакуума. На комплексе вакуумной установки, которую монтируют на техническом комплексе космодрома, специалисты приступили к технологическому вакуумированию. Это операция, которая предназначена в первую очередь для проверки на герметичность непосредственно корпуса вакуумной установки, а также для отлаживания работы технологического оборудования. Все технологическое оборудование, представленное здесь, действительно уникально. Оно создано исключительно для этой вакуумной установки. Например, рабочая скорость ротора этого насоса составляет 16 тысяч оборотов в минуту. Для первого технологического вакуумирования используется порядка 10 таких насосов. В дальнейшем их количество увеличится в 3 раза, так как для создания внутри необходимой среды задействуется более 30 таких насосов 5 различных типов. В технологической системе вакуумирования используется 5 типов насосов. Все данные насосы разработаны и изготовлены по программе импортозамещения. Испытания продлятся около недели. В течение этого времени вакуум будет создаваться несколько раз и выдерживаться несколько дней. В этом массивном агрегате длиной 14 метров и диаметром 9 метров на космодроме «Восточный» планируется проверять на герметичность перспективный российский транспортный корабль «Орел». Специалисты НИИ точных приборов завершили работы по ежегодному техническому обслуживанию аппаратуры Антарктического регионального центра дистанционного зондирования Земли и благополучно вернулись на родину. Один из них, инженер Илья Иванов, сегодня в студии «Большого космоса». Илья, приветствую. Кстати сказать, в течение 3 лет Антарктический центр ДЗЗ, собственно, на котором вы так активно и прекрасно работали, провел более 750 сеансов связи. Илья, ну, собственно, рассказывайте, чем занимались в Антарктиде? Ну, задачи от экспедиции к экспедиции у нас практически не меняются. То есть с момента, как комплекс был установлен в 2018 году, специалисты НИИТП, входящие в состав холдинга Российской космической системы, ежегодно выезжают в составе антарктической экспедиции на станцию «Прогресс», где расположен Антарктический центр. Мы проводим работы по техническому обслуживанию, обновлению программного обеспечения, обучения вновь прибывшего зимовочного состава, чтобы они могли использовать и применять комплекс сами, без дополнительного вмешательства с нашей стороны, авторский технический надзор. Вот. Ну и попутно впитываем и впечатляемся природой Антарктиды, вдохновляемся на будущее. Об этом мы еще отдельно поговорим. Ведь это ваша не первая командировка. Да, это уже моя 2-я экспедиция, 67-я. В первый раз я ездил в 65-ю российскую антарктическую экспедицию. Ну вот от экспедиции к экспедиции впечатлений все больше и больше. В прошлый раз, соответственно, тоже у нас возникли проблемы с возвращением. В этом году также возникли небольшие неполадки, накладки. Но благополучно вернулись, все живы-здоровы, задачи основные выполнены. Руководство довольно. В чем ключевая специфика работы, ну, в общем, в таких довольно экстремальных широтах? Ну, во-первых, это ощущение того, что ты находишься в 15 тысяч километрах от дома. И такая обратная сторона планеты. Да, по факту это вообще другой конец нашей планеты. Плюс сами природные условия. Очень сильные ветра, так как там нет естественных никаких барьеров в виде лесов или еще что-то. С ледника дует очень холодный ветер. Наружные работы проводить довольно-таки сложно даже в летний сезон. То есть надо беречься, соответствующе одеваться, как минимум. Да, то есть как минимум это не бежать с голой грудью, выполнять работы. Нужно следить за своим здоровьем, за эмоциональным состоянием, потому что тоже в замкнутом коллективе это очень важно. Потому
потому что даже самый мелкий раздражитель может выбить из колеи и Вы же не вывести один на там были, конфликт. да? Естественно, я был со своим коллегой из НИИТП Сергеем Литвяковым. Также с нами на станции присутствовали как раз наши коллеги из РКС. Они выполняли свои задачи, связанные с системой, с ДКМ ГЛОНАСС. Вот, мы выполняли свои по Е3 с ДЗЗ. Но в целом мы очень сдружились, работали сообща, они нам помогали, мы им помогали. Самое главное, что поставленные задачи Роскосмосом выполнили все на 100%. Это прекрасно. Профессиональный опыт вот от командировки к командировке как нарабатывается? Вот, что вы для себя получаете? Как Самое, наверное, профессионал? ценное в условиях именно экспедиции, так как едет выездная бригада всего в составе 2 человек, что в 65-ю, что в 67-ю, я был руководителем этой нашей маленькой выездной бригады. И, наверное, самое ценное — это умение общаться, хоть и с одним, но условно с твоим подчиненным, понимать его состояние эмоциональное, здоровье. Также, естественно, нужно отчитываться перед руководством, за нас тоже переживают. Еженедельные, иногда даже чаще отчеты по спутниковому телефону, доклады о том, какие работы мы сейчас проводим, каких успехов достигли. Вот. И вот по факту такая вот организационная деятельность, даже в маленьком коллективе, но на таком огромном расстоянии, я считаю, она приносит наибольший опыт и впечатления. Кстати, о впечатлениях. Самые сильные впечатления от Антарктиды, тем более, что это уже не в первый раз. Но тем не менее, мне кажется, это всегда что-то новое и потрясающее. Да, из раза в раз удивляет флора, естественно. Вот, это животные антарктические. Вот, в первый раз в 65-ю я, например, не видел так близко китов, как сейчас была в 67-ю. Вот, пингвинов тоже было достаточно много. Тюлени. Ну и в целом сезон выдался очень хороший. В 65-ю экспедицию мы уже под конец туда ездили. Там погода была такая снежная, уже там близилась полярная ночь, смена точнее. В эту экспедицию мы попали прям в самый разгар лета. Нас периодически радовала погода с солнышком, безветренной. Лето антарктическое, да, естественно. Да. Оно да? в январе, да, самый разгар лета как раз в Антарктиде. Вот, поэтому даже в дни отдыха нам предоставлялась возможность погулять по холмам, по вот этим скальным выходам, сходить на ледник, наколоть там себе льда 15-тысячелетнего. Вот, и в целом наслаждаться пребыванием на континенте, отдыхать эмоционально, морально, чтобы потом вновь с началом рабочей недели приступить к работам. Что-то принесли с собой Да, интересное, естественно. покажите. По совпадению, не совпадению, точнее, 4 апреля у нашего НИИ был юбилей, 70 лет. Соответственно, принес небольшие сувениры студии Роскосмоса. Спасибо огромное. От Это вот да, всей вымпел, нашей команде. журналы. Давайте вот так вот покажем. К сожалению, без пингвиневого пера в Символика этот раз. славного НИИ точных приборов. Илья, спасибо огромное. Спасибо вам Удачи большое, вам. спасибо. Может быть, еще и новая командировка предстоит в Антарктиду. Обязательно придете, расскажете. Вот. А мы продолжаем. Юбилей Леонида Ивановича Гусева, выдающегося ученого в области радиотехнических систем управления космическими аппаратами, крупного организатора производства отца космической связи, отметили в холдинге «Российские космические системы». Подробности у Анны Шенцевой. Дистанционное зондирование Земли, навигационная система ГЛОНАСС, космические миссии на Марс, Венеру, комете Галлея и полеты на Луну с доставкой на Землю лунного грунта – вот далеко не полный список проектов Леонида Гусева. В этом году, 3 апреля, космическая отрасль празднует 100 лет со дня его рождения. Он возглавлял российские космические системы 36 лет. В этот понедельник десятки сотрудников компании почтили память выдающегося основоположника космической электроники. Мы с вами, в основном из тех, кто присутствующих, работали с ним вместе бок о бок. Молодежь, которая росла и училась на их учебниках, и одного нашего, так скажем, знакового генерального директора, они создали то, чем мы сейчас с вами пользуемся. Времена непростые были у них, воссоздавали с нуля, а нам приходится продолжать. Герой социалистического труда, лауреат Ленинской и Государственной премии СССР, ордена за заслуги перед Отечеством. Эти награды Гусев получил за свой вклад в нашу космонавтику. До этого он прошел всю Великую Отечественную войну и был там дважды ранен. Руководителем он был строгим, не терпел упущенных дедлайнов и отличался резким характером. Но во многом именно благодаря Леониду Ивановичу стало возможно стремительное развитие важных космических проектов.
Годы, когда Леонид Иванович Гусев руководил нашей организацией, были самыми плодотворными. Это однозначно. В эти годы были заложены все основные направления создания бортовых и наземных радиокомплексов для разных космических систем. Время международных новостей в большом космосе. Руководитель экспертного медиа «Про Космос», который я настоятельно все вам советую читать как можно внимательнее. Александр Баулин в студии. Саш, приветствую. Здрасте. Миш Котов заменял тебя в предыдущем эфире, потому что у тебя были проблемы с голосом, но сегодня твой голос звучит в полный голос. Начинай. Обнаружена самая далекая галактика. Если вы помните, неделю назад была звезда, одна из самых ранних. Она располагается от нас на расстоянии 30 миллиардов световых лет. Если бы не стадия-инфляция, вообще такого не могло бы произойти. И самое ценное, что она образовалась всего через 700 миллионов лет после Большого взрыва. И это значит, что там сейчас... Мне очень нравится всего 700 миллионов лет. Ну, господи. Вы знаете, что это первая галактика, которая моложе миллиарда лет? Вот почему-то мы не видим их нигде. И вот, наконец, первую обнаружили. Интересное явление. И самое главное, вот там все только начинается. Все вот звезды образуются вообще со страшной скоростью. Если побольше таких галактик обнаружить, мы поймем, как у нас образовались наши галактики. Потрясающая новость. А кто обнаружил? Ну, то есть понятно, что астрономы. Да, ученые из двух техасских университетов, A&M, я не знаю, и Техасский университет в Остине. Вот. Мне кажется, что всегда очень приятно, когда проникаешь чуть-чуть поближе к большому взрыву и можешь проверить вообще. Вот мы решили, что галактики образовались вот так. А вот давайте посмотрим. Вот это не теория, уже практика. Ну, то есть это сенсация, открытие века практически. Для того, чтобы это было открытие века, надо все-таки, чтобы это было хорошо видно. А пока это, конечно, еще вот очень дальние объекты, мы их очень слабо видим. Но если мы сможем с помощью этого открытия уточнить эволюцию Вселенной, то ребята вполне могут надеяться, если не на Нобелевскую премию, то, по крайней мере, на признание у международного сообщества. Будем наблюдать за развитием событий. Следующая новость. НАСА отправляет первую частную миссию на МКС. Спустя 21 год, вслед за Роскосмосом, теперь НАСА решилась непрофессионалов допустить на МКС. Миссия называется АКС-1, компания Axiom Space, но это не туристы, это ученые. Они будут ставить эксперименты, исследования, и Axiom Space надеется, если у них все получится, даже запустить в будущем орбитальную станцию специально для исследований. Дерзновенные планы. Я где-то уже слышал это. Ну, или амбициозные. Модуль какой-то летает, тоже для исследований. Но это хорошо, ведь судьба МКС туманна. Если у нас там будет научная станция, у человечества в смысле, на орбите, будет замечательно. Только у меня, как всегда, есть такое вот подозрение, что хватит ли денег на то, чтобы сделать свою орбитальную станцию у компании частной. Или они надеются, что им НАСА на это денег даст. Но у НАСА вроде в ближайших планах тоже не было. Вот, отличное начинание. Думаю, ресурс «Про Космос» с этой историей разберется, внимательно за ней наблюдая. Да. Еще. К сожалению, так и не начался тест сверхтяжелой ракеты СЛС, которая необходима для лунной программы. Не могут провести мокрый тест, сейчас будут менять оборудование и запустят ее уже после миссии АКС-1 из предыдущей новости. Раз не могут сейчас тест провести, то боюсь, что старт первый тоже, Артемис-1, тоже будет сдвигаться уже куда-нибудь на середину лета. Тяжело лететь. Интересно. Ну и что-нибудь, так сказать, в виде вишенки на информационном торте. Я обычно готовлю по 3 новости, поэтому могу рассказать, что, например, у нас готовится практически новый Starlink. Компания Amazon от Джеффа Безоса, который конкурент Илона Маска, подписала огромный контракт на спутниковую группировку Койпер. Там будет несколько тысяч спутников, где-то мы это слышали, да? Вот.
Правда, выводить они их планируют на ракетах «Вулкан», на ракетах «Нью Глен» и ракетах «Ариан-6». Ну, все три пока не существуют. Все три пока не существуют, зато существует в нашей студии Александр Баулин, который, как всегда, увлекательно рассказал о новостях международной космонавтики. Третий международный же кинофестиваль «Циолковский» начнется 12 апреля в Калуге в программе художественные, документальные и анимационные ленты о космосе. О самом интересном на предстоящей кинокосмической неделе журналисты узнали на пресс-конференции в ТАСС с участием главного партнера Циолковского – госкорпорации «Роскосмос». 12 апреля, значит, госкорпорация «Роскосмос» направит специально на фестиваль, на открытие ветеранов отрасли, которые ковали и наш ракетно-ядерный щит, и развивали мирную космонавтику. Отдельный день, 15 апреля, будет посвящен именно деятельности госкорпорации «Роскосмос», где мы планируем, что в нем примет участие наш генеральный директор Дмитрий Олегович Рогозин. Предварительно с ним визит на фестиваль согласован. В рамках фестиваля состоится презентация фильма «Вызов», который Роскосмос вместе с Первым каналом реализует сейчас. У госкорпорации «Роскосмос» есть своя телестудия, которая помимо освещения пусков, посадок космонавтов и пресс-конференций улетающих и возвращающихся экипажей еще снимает документальные фильмы. Вот как раз в рамках и внеконкурсной, и конкурсной программы будет показано несколько таких фильмов. Состоится премьера документального фильма о модуле «Наука». Расскажем о модуле, о людях, которые его делали, о тех событиях, которые предшествовали длительному его нахождению на Земле и трудному полету в космосе. Фильм будет показан в день закрытия кинофестиваля. Космодром Байконур вновь открывается для организованных групп, естественно, в экскурсионно-познавательных целях. Официальное решение принято в Роскосмосе, об этом сообщил сайт госкорпорации. А вот об одном из самых интересных исторических объектов легендарного космодрома – домике главного конструктора Сергея Королева прямо сейчас. Юлия Дерябина. На территории космодрома Байконур находится дом-музей Сергея Павловича Королева, в котором он останавливался и работал, когда приезжал в командировки на Байконур. Этот небольшой, но очень уютный домик расположен неподалеку от монтажно-испытательного корпуса, где ракета космического назначения собирается и проверяется, и от старта, откуда она начинает свой звездный путь. Сергей Павлович впервые приехал на космодром в 1956 году и основную часть времени проводил в этом доме. Вы видите кабинет Сергея Павловича Королева. На столе телефонный аппарат, который напрямую был соединен с Центральным комитетом Коммунистической партии. В определенное время Королев должен был отзваниваться и докладывать о ходе работы. Следующая комната – это спальня с довольно скромной обстановкой, но когда Сергею Павловичу предложили поменять ее, даже не позволил ее передвинуть с места на место, так как любил раз и навсегда заведенный порядок как в работе, так и в быту. Мебель вся оригинальная. Телефонный аппарат стоял специально возле постели Сергея Павловича Королева, потому что приветствовал он, если будут возникать какие-то вопросы, рабочие именно, можно звонить и ночью. Ну и, конечно же, гостиная Сергея Павловича Королева, где он проводил редкие минуты досуга, потому что было очень много работы и времени практически не оставалось. Здесь иногда даже проходили такие небольшие планерки в этой комнате. Часы они по сей день даже в рабочем состоянии. У нас есть возможность прям сесть за стол. Да, конечно, присаживайтесь, да. Когда-то есть даже... Вот вы видите фотографию на стене. Вы видите, обсуждение идет полета предстоящего. Феоктистов, Комаров и Егоров сидят за столом и обсуждают с Сергеем Павловичем Королевым. Как приятно порой прикоснуться к истории, к великой истории и почувствовать себя гостем за столом выдающегося конструктора ракетно-космической техники.
Сергей Павлович Королёв, по легенде, любил пить чай на полигоне именно с Пияу. Легенда такова, что Сергею Павловичу Королёву местный аксакал его угостил чаем. Вот. И Сергею Павловичу понравилось пить чай именно на полигоне из пиалы, потому что в нашем летнем жарком климате в пиале быстрее остывает чай. Если вам когда-нибудь посчастливится посетить охристо-золотистые земли Байконура, обязательно загляните в этот милый и уютный дом, чтобы своими глазами увидеть обитель основоположника покорения космоса Сергея Павловича Королёва. Это «Большой космос». В акции сбора помощи для Донецкой, Луганской народных республик приняли участие сотрудники научно-производственного предприятия «Кванта» и спутниковой системы «Гонец», входящих в Роскосмос. Гуманитарный груз состоит из вещей первой необходимости и продуктовых наборов длительного срока хранения. Собранную специалистами ракетно-космической отрасли помощь нуждающиеся получат уже в самое ближайшее время. Наши предприятия ощущают на себе санкционное давление, ощущают все проблемы, которые свалились сегодня на плечи наших коллективов. В то же время мы полностью выполняем указания генерального директора Роскосмоса Дмитрия Олеговича Рогозина. Коллективы мобилизованы, полностью готовы к выполнению государственного оборонного заказа. И сегодня мы как никогда готовы к развитию, к наращиванию мышц для того, чтобы в будущем строить сильную, великую Россию. Хочется сказать слова благодарности трудовому коллективу акционерного общества «Квант», спутниковой системы «Гонец», который готов поддержать нашу страну, мирных жителей, оказавшихся в тяжелой жизненной ситуации. Время традиционного обзора объектов Вселенной и показа астрофотографий, отобранных Николаем Вдовиным. Коль, приветствую. Добрый день. Тебе слово, начинай. Как известно, сегодня такая интересная дата — 1000 дней работы астрофизической обсерватории «Спектр РГ» в космосе. 1000 дней. Да, 1000 дней. Каждый день идет обмен данными с телескопом. И вот ученые Института космических исследований Российской академии наук показали нам новый снимок, то, что они сделали с нашим телескопом ARTEC-C, который продолжает, в отличие от Эрозита, наблюдение в жестком рентгеновском диапазоне. Здесь можно увидеть наверху Млечный Путь, причем как команда ученых решила, что они посмотрят Млечный Путь с другой стороны еще, вот, не ту область, которая изначально. Вверху протяженность картинки 20 градусов, что обозначает, что туда поместится где-то 40 лун. И это только центральная часть. Но далее идет интересный вот этот объект RX-1713, сделан 2 недели назад. Это остаток вспышки сверхновой. Представьте, Николай, очень интересно. В 393 году нашей эры вспыхнуло. Как вот по такому снимку ученые могут понять? Я всегда говорю, что это фантастика на наших глазах, становящаяся какой-то реальностью и снова фантастикой. Да, вот гамма-диапазон — это самый загадочный диапазон. И говорят, что это очень интересная физика плазмы, как внутри находится как будто андронный коллайдер, который разгоняет вот эти частицы до около световых скоростей. То есть очень яркий остаток сверхновой звезды. А когда она взорвалась, вот она в рентгене больше всего видна, а в оптике не видна. Это снимок, так называемый миллисекундный пульсар. Спектр РГ проверяет сейчас технологии ориентирования в будущих космических аппаратов по вот таким маячкам во Вселенной. То есть нейтронная звезда — это тоже вращающаяся. Ну и, кстати, о Вселенной. Что сегодня в объектах Вселенной, Коль? В объектах Вселенной. В объектах Вселенной сегодня у нас Мессия-61, галактика, в которой, кстати, я недавно, 2 года назад, сверхновую сам увидел. Я едва не сказал, ты в ней побывал. Нет, увидел сверхновую, да. Давайте смотреть. Объекты Вселенной от Николая Вдовина. Мессия-61. Спиральная галактика с перемычкой в созвездии Девы.
М61 считают близнецом нашей галактики. Даже протяженность Мессье-61 совпадает с Млечным Путем. Начиная с 1926 года в этой галактике вспыхнуло 8 сверхновых. Последняя наблюдалась весной 2020 года. Мессье-61 относится к так называемым галактикам с вереницами. Это звездные мегаполисы с длинными изолированными отрезками спиральных рукавов. У Мессье-61 хорошо различима структура, космическая пыль, области звездообразования и молодые звездные скопления. В центре М61 находится сверхмассивная черная дыра массой в 5 миллионов масс нашего Солнца, которая в данный момент испускает на околосветовой скорости струи вещества или джеты, которые невидимы в оптическом диапазоне. В галактике много нейтрального водорода, поэтому она существенно отличается от других галактик-соседок в скоплении Девы. Впервые этот далекий звездный мир был открыт 5 мая 1779 года итальянским астрономом Барнабой Ариане. Французский астроном Шарль Месье заметил ее в ту же ночь, что и Ариане, но принял галактику за проходящую комету. Расстояние до М61 — 53 миллиона световых лет. Вы смотрели «Большой космос». Спасибо за внимание. Увидимся на информационной орбите.